Один чудак с лицом фальшиво-грустным, ютясь в салоне своего Порше, сказал: «Мне стыдно называться русским, мы нация бездарных алкашей». Солидный вид, манера поведения — все дьяволом продумано хитро, но беспощадный вирус вырождения сточил бесславно все его нутро. Его душа не стоит и полушки, как желтый лист с обломанных ветвей. А вот потомок Эфиопов Пушкин не тяготился русскостью своей. Себя считали русскими по праву и поднимали родину с колен творцы российской мореходной славы и Беллинсгаузен, и Крузенштерн. И, не мирясь с мировоззрением узким, стараясь заглянуть за горизонт, за честь считали называться русским шотландцы Грейк, де Толли и Лермонт. Любой из них достоин восхищения, ведь родину воспеть для них закон. Так жизнь свою отдал без сожаления за Русь грузинский князь Багратион. Язык наш многогранный, точный, верный, то душу лечит, то разит, как сталь. Способны ли мы ценить его безмерно и знать его, как знал датчанин Даль? Да что там Даль, а в наше время много владеющих великим языком, не хуже, чем хохол Микола Гоголь, что был когда-то с Пушкиным знаком. Не стоит головой стучать о стенку и в бешенстве слюною брызгать зря. «Мы русские», — так говорил Шевченко, внимательнее читайте Кобзаря. В душе любовь сыновнюю лелея, всю жизнь трудились до 7 потов Суворов, Ушаков и Менделеев, Кулибин, Ломоносов и Попов. Их имена остались на скрижалях, как подлинные истории азы. И среди них, как столб, старик Державин, в чьих жилах кровь татарского Мурзы. Они идут, то слуги, то мессии, неся свой крест сгорбненно на плечах, как нес его во имя всей России потомок турка, адмирал Колчак. Они любовь привили и взрастили от вековых истоков и корней. Тот русский, чья душа живет в России, чьи помыслы о матушке, о ней. Патриотизм не продают в нагрузку к беретам, сапогам или пальто. И коль вам стыдно называться русским, вы, батенька, не русский, вы никто.